сегодня у нас такой заключительный день. Становимся и переступаем с ноги на ногу. Жестко стараемся. Раз, два, три. Подключаем ручки. И подключаем такое движение. Раз, два. Интенсивно работаем телом. И вот так. Переступаем жестко. И ручки. Ладошки. Локти. Ножку сзади. Повторяем за мной или сами, как чувствуете. Главное чувствовать радость от движений. И снова с плечиками. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Носочек плечика. Носочек плечика. Вверх, вниз. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И плечики. Раз, два, три, четыре. Назад. Раз, два, три, четыре. Хорошо. Ножки. Ножки вот так. Круговые движения ступнями. Раз, два, три, четыре. И в обратную сторону. Раз, два, три, четыре. Схватились за коленочки. Раз, два, три, четыре. В другую сторону. Раз, два, три, четыре. Хорошо. Вот так. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Еще раз. Два, три. Раз, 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 два, в сторону. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, другую. Раз, стряхнули. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Переступаем так ножками. Головку развернем вперед, назад,
выйди шире. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, три. Хорошо. Шейка такая гусиная. И снова встряхнули. Ножки и ручки потрясли. Потрясли. Красотки. Плечи потрясли. Бедра. Восьмерочку отлистываем. И круговые движения. И грудную клеточку. Снова встряхнули. Это у нас была такая разминочка. И сейчас представили, что мы корнями прорастаем глубоко в недра земли, касаясь самого недра. Как наши корни глубоко-глубоко прорастают, и мы заземляемся. Мы чувствуем свои корни, чувствуем землю. Мы чувствуем это недра земли. И как из самого центра идет энергия вверх, живительными силами по корням, касается наших ступней и идет по ногам золотистым потоком внутри, прочищая все внутри нас, все энергии, прочищая все блоки и зажимы, согревая. Она поднимается вверх грудной клеточки и через макушку идет в космос. Подключаем волну, движем свое тело в импровизации, дышим животом, вдох, выдох через рот. Отключаем все свои мысли, очищаем свое сознание и танцуем. Чувствуем, как сверху, с космоса идет поток к нам. Золотистый, живительный, чистый поток любви, энергии и силы. И наполняет, входит в макушечку нам. И вот эти два потока, восходящий и нисходящий, соединяются в сердце нашем. Вот, мы сегодня большие молодцы, девушки. Растерли немножечко ручки. Еще раз постукали себе. Благодарности и любви к себе, дорогим. Ножки постукали. Макушечку. Пробуждаем свои резервные силы. Постукали грудную клеточку и помычали. И вот здесь ребра. И другой ножка. Еще раз встряхнулись, попрыгали немного.
потоки Вселенной. Мы ветер, воздух, стихия, стихия воды. Или просто музыка. А может быть, мы парящая птица. Мы энергия. Мы сила. Мы красота. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Можем сделать мудру. Ту мудру, которая вам больше всего нравится. Какую-нибудь простую. Мудра имеет огромную также силу. Вот. И послушаем, как течение музыки идет внутри нас. Успокоили свое сознание, прикрыли глаза. И я обещала вам повторить медитацию преображения или полет птицы. И сейчас давайте приготовимся. Вы можете лечь на спинку в позе шавасана, чтобы вам было тепло и приятно. Или сесть в позу лотоса или полулотоса и слушать мой голос. Представили, как вы лежите на берегу моря или океана, на горячем песочке. Вам тепло, вам хорошо, вы наслаждаетесь. Вы слушаете шум волн. На душе спокойствие и умиротворение. И вот высоко в небе вы увидели маленькую точку. И эта точка приближается к вам. И по мере приближения вы увидели, что это птица. Это большая, свободная птица, парящая над бескрайним небом. Вы смотрите на эту птицу. Вы хотите быть такой же свободной и парящей. И вот вы чувствуете, что вы сами, эта птица, с огромными крыльями. И вы парите над огромным небом. Под вами бескрайний океан. Вы наслаждаетесь полетом. Вы свободны. У вас нет границ. Вы летите над океаном, над бескрайним океаном. Вы проплываете, пролетаете облака. И вот, где-то в океане вы заметили маленькую точку. И вы опускаетесь. Вы опускаетесь посмотреть, что же это за точка. И вскоре вы видите, что это берег, что это остров, что это прекрасный остров, необитаемый. И по мере приближения вы видите, как прекрасен этот остров. И вы захотели приземлиться
на него и отдохнуть. Вы приземляетесь и ложитесь. Вокруг вас омывает бескрайний океан. И вы на этом острове. Прекрасные деревья, звери, птицы, которые все дружелюбны к вам. Они любят вас. И вы лежите. И созерцаете прекрасный образ, который создаете в своем сознании. Прекрасный образ. Совершенную себя. Вы видите, как прекрасна эта девушка, женщина. Какие у нее волосы густые, пышные. Какое у нее стройное гибкое тело. Нежная кожа. Прекрасные глаза. Алые губы. Тонкая талия. Вы все представляете именно такой образ, какой вы хотите. Вы влюбляетесь в него. Какая одежда в этом образе? Какие цвета присутствуют? Вы видите, что эта женщина очень успешна. Она успешна во всех отношениях. Она успешна в семье. Любовь и умиротворение и счастье присутствует в ее семье. Она успешна на работе. Она счастлива. Если нужно, вы можете представить, что у этой женщины есть много клиентов. И что они хорошо платят ей. Вы создаете свой образ. Прекрасный образ. Счастливой, успешной, богатой, процветающей женщины. Какими способностями вы владеете? Какими навыками обладаете? Как вы взаимодействуете с людьми? Где вы живете? Какой образ жизни ведете? Путешествуете? Какие страны посещаете? Какие люди с вами встречаются и окружают? Это ваш образ. Вы влюбились в него. Вы хотите стать им. И вы чувствуете, как вы приближаетесь к этому образу. Вы без сожаления покидаете свою старую оболочку. Эта оболочка остается позади. Ваши прошлые все, что у вас было, какая-то неуверенность, какие-то печали. Вы оставляете это. Вы с радостью устремляетесь в этот свой новый образ. И вы чувствуете, что это вы. Вы чувствуете себя каждой клеточкой, что это вы успешная и счастливая. И вы видите, как ваша прежняя оболочка сгорает, а вы, счастливая и уверенная, идете легкой походкой, летящей походкой по океану. Вы идете по океану, парящей походкой. И вы приближаетесь к
к тому первоначальному берегу, где вы лежали на горячем песочке. Вот вы лежите на горячем песочке. Волны рядом слышите, как омывают они. Вы наслаждаетесь, и вы прекрасны. Вы смотрите на бескрайнее небо. Как хорошо. И сейчас мягко и плавно возвращаемся в свое тело, здесь и сейчас. Если нужно, потерли глазки, сделали вдох, выдох, и не спеша открываем их. Не торопимся, не торопимся открывать. Как вы себя чувствуете? Я думаю, что вам понравилась наша сегодняшняя медитация. Давайте отдадимся свободе движений. Музыка звучит внутри вас. И вы прекрасны. Я благодарю вас, дорогие. На этой прекрасной ноте я хочу с вами сегодня попрощаться и предложить вам танцевать по жизни свою